А сегодня на 73-м году жизни скончался Святослав Белза, знаменитый искусствовед, литературовед и телеведущий, умер сегодня утром в больнице Мюнхена после тяжелой болезни. Святослав Белза был автором более 300 публикаций, являлся председателем жюри Бунинской премии, действительным членом Академии российского искусства, телевидения, Союза писателей, Союза журналистов и театральных деятелей. Народный артист России часто посещал Казань, выступая ведущим самых крупных культурных событий и фестивалей. Полина Кострицкая о том, каким Святославу Белзу запомнили в Казани. О смерти Святослава Белзы сегодня утром стало известно из социальных сетей. Первым об этом трагическом событии написал пианист Денис Мацуев, который дружил со Святославом Белзой более 20 лет. После ухода Святослава Игоревича образовалась невосполнимая, абсолютная пустота. Нет никого, кто мог бы занять это место и держать планку, которую задал он. Каждый его выход на сцену, каждую телепрограмму, каждое представление, театральные и оперные проекты он делал уникальными, неповторимыми. Фестивальная же и концертная жизнь просто осиротели. Известно, что Святослав Белза скончался сегодня утром после тяжелой болезни в больнице Мюнхена. Он родился в 1942 году в Челябинске. После окончания филологического факультета МГУ более 30 лет проработал научным сотрудником Института мировой литературы. Искусствовед, литературовед и литературный критик, он был автором и ведущим многих культурных телепередач. За большой вклад в развитие отечественной музыкальной культуры и многолетнюю просветительскую деятельность награжден орденом за заслуги перед Отечеством 4-й степени. Святослав Белза активно участвовал и в культурной жизни Казани. Много лет сотрудничал с Татарским театром оперы и балета, открывая Шаляпинские и Нуриевские фестивали. Вообще не очень прост был. И вообще приятно было с ним общаться. Красивый, как всегда, элегантный. Любил женщин. Тяжелую утрату для нас, для музыкальной общественности. И вообще для россиян. Святослав Белза много работал с симфоническим оркестром Татарстана. Принимал участие в открытии первого фестиваля имени Рахманинова «Белая сирень», презентовал диск антологии татарских композиторов. Мы все очень скорбим, и сегодня репетицию начали с того, что мы вспомнили минутой молчания нашего командора. Я не представляю, кто может заменить такую фигуру такого масштаба. Он обладал какими-то совершенно неповторимыми манерами, он умел найти всегда правильные слова, он очень много помогал молодым музыкантам. Новость о смерти Святослава Белзы потрясла многих. Председатель Союза писателей России Валерий Ганичев назвал Белзу образцом человека культуры. А министр культуры России Владимир Мединский отметил, что Святослав Игоревич останется для россиян символом эрудированности и аристократизма. Полина Кострицкая, Ленар Хузяхметов, столица.